하나님 은혜 감사합니다. Господь, благодарим Тебя за Твою благодать. 오직 성령의 충만함으로 이 자리에 함께해 주옵소서. Господь, прибудь на этом месте только силой Святого Духа. 예수의 언약을 붙잡는 귀한 시간 되게 하옵소서. Пусть это будет то время, когда мы будем держаться прочного завета Иисуса Христа. 하나님께 예물 올려드립니다. Мы приносим Тебе приношение. 이분들의 모든 기도의 제목들을 들어주옵소서. Услышь все наши молитвы, дай на них ответ. 하나님의 능력으로 응답하여 주옵소서. Господь, своей силой и могуществом дай нам ответ. 예수님 이름으로 Именем 기도드렸습니다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. 에베소서 6장 10절에서 20절 말씀 보시겠습니다. Ефесянам 6 глава. С 10 по 20 стих. Это у нас Новый Завет. 에베소서 6장 10절에서 20절 보시겠습니다. Ефесянам 6 глава, с 10 по 20 стихи. 에베소서 6장 10절에서 20절 말씀 우리 한 목소리로 함께 보겠습니다. Ефесянам 6 глава, 10 по 20 стих все вместе прочитаем. 끝으로 너희가 주 안에서와 그 힘의 능력으로 강건하여지고 마귀의 간계를 능히 대적하기 위하여 하나님의 전신갑주를 입으라. 우리의 씨름은 혈과 육을 상대하는 것이 아니요 통치자들과 권세들과 이 어둠의 세상 주관자들과 하늘에 있는 악의 영들을 상대함이라. 그러므로 하나님의 전신갑주를 취하라. 이는 악한 날에 너희가 능히 대적하고 모든 일을 행한 후에 서기 위함이라. 그런즉 서서 진리로 너희 허리띠를 띠고 의의 호심경을 붙이고 평안의 복음이 준비한 것으로 신을 신고 모든 것 위에 믿음의 방패를 가지고 이로써 능히 악한 자의 모든 불화살을 소멸하고 구원의 투구와 성령의 검 곧 하나님의 말씀을 가지라. 모든 기도와 간구를 하되 항상 성령 안에서 기도하고 이를 위하여 깨어 구하기를 항상 힘쓰며 여러 성도를 위하여 구하라. 또 나를 위하여 구할 것은 내게 말씀을 주사 나로 입을 열어 복음의 비밀을 담대히 알리게 하옵소서 할 것이니 이 일을 위하여 내가 쇠사슬에 매인 사신이 된 것은 나로 이 일에 당연히 할 말을 담대히 하게 하려 하심이라. 아멘. 성경은 모든 문제의 시작을 밝히고 계십니다. Библия говорит нам о начале всех проблем. 사실 창세기 3장은 아담과 하와가 사단에게 속아서 죄를 짓는 장면이 나오죠. Бытие 3:1-6 говорится о том, как грехопали Адам и Ева, обманувшись сатаной. 하지만 그 문제가 있기 전에 사단이라고 하는 이 천사의 타락이 있었습니다. Но до начала этой проблемы был такой сатана, который был ангел, и он грехопал. 그러니까 이 사단이 사실은 죄의 시작이에요. Вот это сатана и есть начало греха. 왜냐하면 이제 하나님께 대적하고 하나님처럼 되고자 하는 마음을 품었거든요. Почему? Потому что он хотел быть подобием Бога. 그러니까 교만함이 이제 사단의 마음에 싹 트기 시작한 겁니다. Другими словами, в этого сатану вошло гордыня. 그래서 그것 때문에 하나님을 대적하고 하나님께 이제 싸움을 걸었던 거죠. Именно поэтому он противостал Богу и вышел на борьбу с Богом. 그러니까 이렇게 사단의 타락이 사실은 모든 문제의 시작이었던 겁니다. На самом деле начало всех проблем стало то, что ангел, он грехопал и стал сатаной. 그래서 성경은요, 베드로전서 5장 7절, 8절에 이렇게 말씀하세요. Поэтому Библия 1 Петра 5 глава 7-8 стих говорится. 우리의 대적 마귀라고 되어 있습니다. Там говорится, что наш враг дьявол. 그는 우리의 원수가 돼버린 거예요. Этот сатана, он и есть наш враг. 이 대적 마귀가 우는 사자처럼 삼킬 자를 찾고 있다라고 말씀하십니다. В послании Петра говорится, что сатана ходит как рыкающий лев, ища кого поглотить. 그리고 그 첫 제물이 누구였던 거예요? И первое, 그게 바로 아담과 하와였던 거예요. и кто первый стал жертвой сатаны? Это стали Адам и Ева. 그러니까 이 사단이 타락하고 난 다음에 하나님의 적이 돼버린 거죠. 그리고
네. После того, как сатана грехопал, он стал врагом Богу. 그리고 가장 먼저 타락시킨 존재가 누구냐? 아담과 하와였던 И 거예요. после этого он атаковал Адама и Еву. 그리고 이것으로 끝이 아닙니다. И не только это конец. 계시록 12장 12절에 이런 말씀이 있어요. В Откровении 12:12 говорится: 하늘에 있는 자들은 기뻐하라. 이렇게 돼 있어요. «Радуйтесь все на небесах». 왜냐하면 사단이 저 하늘 나라에서부터 쫓겨났거든요. Почему? Потому что сатана, его низвергли с небес на землю. 하나님을 대적했던 존재가 하늘에서 쫓겨났기 때문에 하늘에 있는 자들은 기뻐하라 이렇게 말씀하셨어요. В Библии говорится: «Радуйтесь все на небесах». Почему? Потому что враг сатана, он был изгнан на землю. 근데 땅에 있는 자들은 화 있을진저 이렇게 말씀하십니다. Но те, кто остались на земле, вы должны плакать. 자기의 때가 얼마 남지 않음을 알았다. То есть вот этот сатана, он знает, что ему осталось не так много времени. 그러니까 이 말이 무슨 말이냐면 이 땅이 주님이 이 땅에 재림하시는 날 사단도 자기가 지옥에 들어가게 될 것을 알고 있다는 거예요. Это о чем говорит? О том, что когда Бог придет второй раз на эту землю, этот сатана, он будет заключен в ад, и он знает, что у него не так много времени. 그래가지고 화가 나서 이 땅에 내려왔다 이렇게 돼 И 있습니다. он спустился на землю, собрав весь свой гнев и все свое зло на людей. 그러니까 자기는 이제 저 지옥이라는 감옥에 갇혀지게 됐고, 그러니까 이제 화딱지가 나가지고 이 땅에 살아가는 모든 사람들을 저 지옥 불구덩이 속으로 같이 끌고 들어가려고 하는 거예요, 이제 이 사단이. То есть сатана, он знает, что ему не так осталось много времени. Он будет заключен в ад, откуда уже никогда не выберется. Он спустился на эту землю в большой злобе и гневе, чтобы как можно больше людей утащить в этот ад. 그래서 성경은요, 사단에 대해서 이렇게 말씀하십니다. И Библия говорит о сатане. 에베소서 2장 1절에 공중권세를 잡은 자. Ефесянам 2:1 говорится, что он князь мира. 요한복음 8장 44절에 거짓말장이요 살인자. Иоанна 8:44 говорится, что он лжец и убийца. 요한복음 10장 10절에 도적. Иоанна 10:10 говорится, что он есть вор. 계시록 12장 9절에 천하를 속이는 자. Откровение 12:9 говорится, что он обольщает всю вселенную. 그러니까 한마디로 이 사단 때문에 이 땅은 지금 고통 가운데 문제 가운데 다 빠지게 된 겁니다. Другими словами, из-за этого сатаны весь мир сегодня находится в страданиях и в проблемах. 그래서 오늘 성경 본문에는요, 하나님께서 전신갑주를 취하라 이렇게 말씀하십니다. Сегодня в Ефесянам говорится: облекитесь во все оружие Божие. 여기 보시면 11절에 이렇게 말씀하세요. В 11 стихе говорится: 마귀의 간계를 능히 대적하기 위하여 하나님의 전신갑주를 입으라. облекитесь во все оружие Божие, чтобы вам можно было стать против козней дьявольских. 성경은 이 사단이라는 존재가 어떤 존재인지에 대해서 밝히시고 우리가 그 사단과 영적인 싸움을 싸워야 된다라고 말씀하십니다. Библия говорит нам о том, кто такой сатана, и также говорит нам о том, как мы должны с ним бороться. 근데 우리 스스로 사단과 싸워 이길 수 없어요. Но мы не можем силами человека победить этого сатану. 그래서 하나님은 이 땅에 사단을 이기신 예수 그리스도를 보내신 겁니다. Поэтому Бог послал на эту землю Иисуса Христа, который уже победил сатану. 그리고 그 예수 그리스도가 우리 안에 함께 하실 때 우리가 사단과 싸워 이길 수 있는 И 거예요. поэтому тот Христос будет вместе с нами, тогда мы сможем бороться с сатаной и победить его. 그래서 이 전신갑주를 입으라 그러셨는데 이 전신갑주 자체가 사실은 그리스도입니다. Вот это вот оружие Божие, это и есть Христос. 이게 전신갑주가 왜 그리스도인지 조금 설명을 드릴게요. Я сейчас расскажу, почему все оружие Божие это и есть Христос. 가장 먼저 구원의 투구를 쓰라 이렇게 돼 В 있습니다. Библии говорится: наденьте шлем спасения. 그럼 여러분 이 구원은 오직 누구를 통해서만 가능합니까? А через кого мы получаем спасение? 예수 그리스도의 십자가를 통해서만 가능해요. Только через Голгофский крест Иисуса Христа. 그래서 구원의 투구를 쓰라는 것은 그리스도 안으로 쑥 들어가라는 겁니다. То есть, что значит оденьте шлем спасения? Это то, чтобы мы полностью просто погрузились во Иисуса Христа. 그리고 의의 흉배를 입어라. Оденьте пояс праведности. 성경에서 의인은요 예수 그리스도밖에 없습니다. В Библии есть только один праведник, это Христос.
우리가 다 죄악 가운데 있을 때 하나님의 의가 나타났으니 그 의가 곧 그리스도니라 성경 В 말씀하세요. Библии говорится, что Христос есть праведник, и Он пришел в этот мир в тот момент, когда мы все были во грехе. 또한 세 번째로 진리의 허리띠를 차라 이렇게 돼 있습니다. И также в Библии сказано, что мы должны облечься в истину, пояс истины. 성경이 말씀하시는 진리는 누굽니까? А что значит вот эта истина, о которой говорит Библия? 예수밖에 없어요. Истина только то, что Иисус есть Христос. 사도행전 4장 12절에 우리에게 이렇게 말씀하십니다. Деяние 4:12 говорится, 천하 사람 중에 구원 얻을 만한 다른 이름이 없다. ибо нет другого имени под небом, в котором бы надлежало спастись человеку. 그리고 우리에게 구원을 주시는 유일한 이름, 진리 되신 그 이름은 누굽니까? И кто дает нам спасение, кто дает нам истину? Только один. Это 예수 그리스도. Христос. 그래서 진리의 허리띠 또한 그리스도를 말하는 겁니다. И поэтому вот это вот броня праведности, пояс истины и шлем спасения, это все олицетворяет собой Иисуса. 평안의 신발을 신어라. И мы должны обуть ноги благовествования. 요한복음 14장 26절 27절에 보니까 주님이 내가 너희에게 평안을 주겠다 말씀하세요. Иоанна 14, 26, 27 говорится, «Я дам вам мир». 근데 그 평안은 세상이 주는 평안과 같지 않다 이렇게 Не тот 말씀하십니다. мир, который дает этот мир. 주님, 하나님 안에 있는 참 평안 누구십니까? А кто есть истинный мир во Иисусе? Это Христос. 또한 말씀에 검을 주시겠다 이렇게 돼 있어요. И Господь говорит, что даст нам меч духовный. 이 말씀 누구십니까? А кто это слово? 요한복음 1장 1절에 보니까 이 말씀은 곧 하나님이다 이렇게 돼 있어요. Иоанна 1:1 говорится, что в начале было слово, и слово было Бог. 근데 14절에 뭐라 돼 있는지 아십니까? Но Иоанна 1:14 что говорится? 그 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 거하신다. И пришло слово. 물 좀 드려. И пришло слово, и обладало с нами полной благодати и истины. 네. 아, 물 있으시네요. 네. 있어요? 그러니까 말씀이 곧 육신이 되어 우리 가운데 오신 이가 누구십니까? Кто есть тот, кто пришел воплоти на эту землю? 네, 그리스도. Христос. 그렇죠. 또한 믿음의 방패를 주신다 이렇게 돼 И 있습니다. сказано, что и даст нам щит веры. 여러분들은 무엇을 믿으십니까? А во что вы верите? 예수가 그리스도라는 사실을 믿죠. Верите в то, что Иисус есть Христос. 그리스도 안에 구원이 있음을 믿으시죠. Верите в то, что во Христе есть спасение. 그러니까 이 믿음의 핵심이 뭐냐? 그리스도입니다. И в итоге вера – это что? Тоже Христос. 그러니까 이 말은 뭐냐? 머리부터 발끝까지 그냥 그리스도로 충만해지라는 말입니다. Вот это вот все оружие Божие означает с головы до пят мы должны быть полностью погружены во Иисуса Христа. 왜요? 사단과 영적 싸움을 싸울 힘은 예수의 이름밖에 없기 때문에. Почему? Потому что духовная сила, которая может противостоять сатане, есть только во Христе. 그래서요, 오늘 강단의 말씀은 우리의 인생이 개혁되어야 된다라고 말씀하십니다. И сегодня главный пастор церкви выбрал тему, что мы должны реформировать и нашу жизнь. 진짜 우리가 영적 싸움의 대상이 누군지를 알고 그리스도를 붙잡아야 될 이유를 발견하는 게 개혁의 시작입니다. Реформа начинается с того момента, когда мы знаем, кто у нас есть враг и что мы должны делать. 제가 예전에 이제 교회 다닐 때 항상 이거 몇 번 말씀드린 적이 있는데 Раньше, когда я ходил в церковь, я уже несколько раз об этом говорил. 뭐 사탄이 뭔지 뭐 그리스도가 누군지 관심 없었어요. То есть, когда я не знал благую весть, я просто ходил в церковь. Мне вообще было неинтересно, кто есть сатана, кто есть Христос. 이런 건 모르겠고 교회 갔더니 이쁜 누나가 너무 많아. Я говорил о том, что мне не было интересно до вот этого духовного слова. Я пошел в церковь и увидел много красивых девушек. 그 중에 한 누나를 엄청 좋아한 거예요, 제가. И одну из них, она мне просто очень нравилась. 그래서 예배 시작하기 30분 전부터 교회를 가요. И до начала богослужения я шел в церковь за 30 минут. 예배 끝나고도 집에 안 가. После служения я еще домой не шел. 그러니까 교회 목사님이 야 제자가 왔다는 거예요, 우리 교회. И пастор говорил в церкви, вот какой хороший ученик, последователь.
저는 그 누나가 좋아서 그냥 교회 일찍 가고 늦게 온 거였는데 목사님 입장에서는 저런 제자가 없다는 거예요. То есть на самом деле целью моей было то, что я ходил из-за этой девушки в церковь. Пораньше приходил, попозже уходил, а в глазах пастыря я выглядел как самый такой последователь, ученик. 교회 가면 간식도 줘, 밥도 줘. В церковь, когда ходил в то время, там и кормили, и всякие сладости давали. 여름마다 겨울마다 뭐 수영장으로 계곡으로 놀러 가게 해줘. Летом и осенью выезжали на всякие пикники. 크리스마스 때 교회 가면 막 선물 줘. Когда на Рождество пойдешь, в церковь там давали большие подарки. 그러니까요, 교회 가는 게 너무 재밌었어요. И мне было интересно ходить в церковь именно поэтому. 근데 이 사단과 그리스도가 누군지는 전혀 몰라. 근데 교회는 열심히 다녔어요. Да. Но не знал о том, кто есть сатана, кто есть Христос. Просто вот по таким мотивам ходил в церковь усердно. 그런데 하나님이 어느 날 제 인생을 개혁하셨습니다. Но однажды Бог изменил, то есть реформировал жизнь пастыря. 내가 교회 가야 될 이유도 깨닫게 하시고 예배 드려야 될 이유도 깨닫게 하셨어요. Я осознал причину, для чего нужно ходить в церковь и для чего нужно слушать Слово Божие. 내가 기도해야 될 이유도 깨닫게 하셨어요. Я осознал причину, для чего нужно молиться. 그리고 왜 내가 전도해야 되는지도 깨닫게 Я 하셨어요. осознал также, для чего я должен проповедовать. 그게 개혁의 시작입니다. Это и есть начало реформы жизни. 우리 인생을 항상 개혁해 나가야 됩니다. Мы каждый день должны реформировать, то есть изменять нашу жизнь. 그러려면 우리 인생의 문제가 진정한 문제가 무엇인지 봐야 되겠죠. Тогда мы должны осознать, какая есть истинная проблема в нашей жизни. 저는요, 제 인생에 와 있었던 수많은 영적 문제들 속에서 나도 모르게 나는 사단에게 사로잡혔던 인생이구나 깨닫게 됐어요. То есть у пастыря было очень много проблем, и он осознал, что эти проблемы есть не что иное, как сеть сатаны. 그래서 나는 이 죄악 가운데 있을 수밖에 없는 존재였구나 깨닫게 됐어요. Я осознал также, что пастырь был вынужден жить в этом грехе. 이 모든 것이 하나님을 잃어버린 결과구나 깨닫게 됐어요. Я осознал также, что результатом его жизни стало то, что он живет без Бога. 그래서 이거는 착하게 산다고 열심히 산다고 해결될 문제가 아니구나 깨닫게 됐어요. 결론 내리게 И 됐어요. также осознал и понял, что вот эти проблемы невозможно решить доброй, порядочной жизнью человека. 옛날에는 교회를 재미로 다녔는데 그래서는 안 되겠구나 결론 내리게 된 겁니다. Раньше ходил в церковь, потому что мне было интересно, но понял, что этим хождением просто в церковь невозможно решить эти проблемы. 그리고 사단의 권세를 깨뜨리신 왕 대신 그리스도를 내가 붙잡아야 되겠구나 붙잡은 거예요. И я осознал, что мне нужно держаться за Христа, который есть Царь царей, который разрушил дела сатаны. 죄악의 문제를 끝내신 제사장 대신 예수 그리스도를 내가 붙잡아야 사는구나 깨닫게 된 И 겁니다. я осознал, что мне нужно держаться за Христом, который есть первосвященник, разрушивший дела греха. 하나님을 떠난 우리에게 하나님 만나는 길 대신 참 선지자이신 예수를 내가 붙잡아야 되는구나 깨닫게 된 И 거예요. я осознал, что мне нужно держаться только за Христом, который есть истинный путь ко встрече с Богом. 이거 두 가지 발견했는데 하나님은 제 인생을 완전히 바꿔놓으셨어요. Я узнал вот эти вещи, и Господь просто полностью изменил жизнь пастыря. 예전에는 내 인생의 문제 속에서 무너지고 자빠지고 늘 고통 가운데 있는 인생이었는데 Раньше была жизнь во грехе, в страданиях, вставал, падал, вставал, падал. 이제는 견고하여서 흔들림이 없이 평안함을 누리면서 다른 사람을 살리는 사람으로 하나님 바꿔주셨어요. И Господь пастыря изменил до такой степени, что он стал более твердым, уверенным и стал проповедовать Слово Божие, которым можно спасти многих людей. 요 두 가지가 발견되고 나니까 나에게 와 있는 축복이 무엇인지 보여지더라고요. И после того, как я увидел вот эти две вещи, я увидел те благословения, которые уже есть у 가장 верующих 큰 людей. 축복은 지금도 부활하셔서 살아계신 예수 그리스도가 나와 함께 하신다는 겁니다. Самое большое благословение – это то, что Христос, Он и ныне жив, и пребывает вместе со мной. 아니 여러분 한번 생각해 보세요. 사단의 권세를 이기신 하나님이 나와 함께 하신다는 거예요. То есть вы только задумайтесь, да, тот Бог, который победил сатану, Он теперь вместе с нами. 제가 예전에 그런 말씀 드렸잖아요. 베드로전서 1장 3절에 보면은 하늘에 속한 신령한 복을 나에게 주신대.
1 Петра 1:3 говорится, дай всякое небесное благословение. 하늘에 속한 신령한 복 말고 나는 돈 주면 좋겠는데. А я думал раньше, когда не знал вот этих духовных истин, зачем мне вот это небесное благословение, дал бы мне побольше денег. 그런데 하늘에 속한 신령한 복의 의미가 뭔지 깨닫고 나니까 최고의 축복인 거예요. Но когда я узнал, что есть истинное небесное благословение, я понял, это настоящее благословение в реальности. 이 땅을 살아가는 모든 사람들 이 사단의 권세에 다 붙잡혀 있는데 나는 도대체 하나님이 구원 주셔서 살아계신 하나님이 함께 하신다는 거예요, 나와. То есть все люди сегодня находятся в руках сатаны, но Бог по благодати дал пастырю спасение, и живой Бог теперь вместе с нами, то есть с ним и в нас. 아, 나에게 최고의 축복 주셨구나, 하나님이. И после этого я понял, что Господь и дал это самое большое благословение. 돈으로 살 수 없는 축복입니다. Это благословение, которое невозможно купить деньгами. 공부 열심히 한다고 얻을 수 있는 축복이 아닙니다. Это благословение не приобретается интеллектом человека. 착하게 산다고 오는 축복이 아니에요. Это благословение не приходит по добрым делам. 인생의 근본 문제를 해결하신 주 예수 그리스도를 발견한 자들에게만 오는 축복인 거 있죠. Это благословение приходит только к тому, кто осознал, что Иисус есть Христос. 그러니까 그때부터 저에게 예배가 달라지기 시작했어요. И после этого у меня уже стало другое отношение к богослужению. 교회는 그냥 심심해서 가는 곳이었는데 이제 나에게는 예배가 절대적인 게 돼버린 거예요. То есть раньше я ходил в церковь, потому что мне было интересно, а теперь служение стало частью моей жизни. 이제는 예배 없는 인생을 상상할 수가 없어요. И я уже даже не могу себе представить свою жизнь без богослужения. 많은 사람들이 시간 있으면 교회 가고 시간 없으면 교회 안 갑니다. Многие люди в церковь ходят, по своему желанию. Есть время, пришел, нету, не пришел. 피곤하면 교회 안 가고 어느 날 그냥 눈 떠졌는데 교회 갈 시간 아직 안 지났다. 그러면 교회 옵니다. То есть, и, например, человек устал физически, в один из дней открыл глаза, смотрит, время служения, собирается и идет на служение. 저한테도 예배가 그랬어요. Раньше у меня тоже было такое отношение к богослужению. 가기 싫으면 쉬고 Если не хотел идти, оставался дома. 누나가 보고 싶으면 가고. Если хотел увидеть эту девочку, да, шел в церковь. 그런데 이런 영적 사실을 알고 보니까 예배가 얼마나 귀중하고 소중한 건지. Но после того, как осознал вот эту духовную истину, да, я понял, насколько же для верующего важно вот это служение. 그게 개혁입니다, 여러분들. 그게 개혁. Вот это и есть реформа. 그러니까 나에게 이 기도가 얼마나 중요한지. И после того, как я узнал, что служение очень важная вещь в жизни верующего, я понял, какая важная молитва. 나와 함께하는 하나님과 늘 소통하는 이 기도가 저에게 너무 소중한 게 되더라고요. Для меня вот эта молитва, она стала просто бесценной вещью. Почему? Потому что это есть время общения с Богом, который во мне. 또 이 놀라운 복음의 비밀을 전하는 게 얼마나 중요한지. И потом я осознал, насколько важно вот эту благую весть передавать, то есть проповедовать. 전도. Проповедование. 이렇게 문제와 올바른 답이 보여지기 시작하면은요, 내 인생이 복음으로 변화되기 시작합니다. То есть, если вы увидите реально в своей жизни проблему и найдете на нее ответ, тогда это и есть начало реформы жизни человека. 그것을 개혁이라고 하는 거예요. Вот мы и говорим, это и есть видоизменение в жизни верующего человека. 그래서 여러분들 개혁의 핵심은 그리스도를 붙잡는 것입니다. И в итоге реформа верующего заключается в том, чтобы держаться, просто прилепиться ко Христу. 이렇게 최고의 축복을 누리다 보면은요, 반드시 응답이 오기 시작합니다. Когда мы имеем истинное благословение, тогда к нам приходит ответ. 어떤 응답이 오는지 아십니까? Вы знаете, какой это ответ? 이상하게 기뻐. Как ни странно, сердце наполняется радостью. 내가 예수 믿었다고 해가지고 내 인생이 뭐 확 바뀌는 게 아니거든요. То есть, уверовав в Иисуса Христа, это не говорится, что я получил какое-то, скажем, большое материальное благословение. 이제 고등학교 3학년 때 교회 가서 진짜 기도 열심히 했어요. Когда я был в средней школе, я пошел в церковь и очень усердно молился. 대학 가야 되니까. Почему? Нужно уже поступать в универ. 진짜 1년 동안 엄청 열심히 기도했거든요. Я целый год вообще усердно молился. 근데 이게 한국에서는 대학 가려면 이제 수능 시험을 쳐야 되잖아요. То есть есть госэкзамены, чтобы вступить в универ. 근데 이 수능 시험을 치기 전에
이제 모의고사라는 걸 해요. 혹시 아세요? 모의고사라는 거를 봐요. То есть до того есть вступительные экзамены в универ, и еще до этого экзамены от государства, государственные экзамены. 그때 당시 수능이 400점 만점이었거든요. В то время надо было набрать 400 баллов. 근데 제가 모의고사를 치면 한 320점 정도 맞았었어요. Но когда я прошел вот эти госэкзамены, это выпускные экзамены, вот, я получил 300 баллов. 이 정도면 저희 학교 학생이 800명이었는데 그 중에 70등 정도 됩니다. То есть, получается, в то время в школе пастыря училось 800 человек, и он зашел, ну, в десятку лучших, да, 70 человек он 그러니까 попал. 공부를 아예 많이 못했던 건 아니에요. 네. То есть, другими словами, я очень усердно учился. 근데 제 친구들은 요 모의고사 점수보다 수능 점수가 20점 내지 30점이 더 나왔어요. Но если посмотреть, у друзей пастыря вот этот уровень, он был выше на 20-30%. 그 저도 기대를 좀 했죠. И я, конечно, ожидал от поступления в универ. 교회 가서 예배도 열심히 하고 Ради этого пошел в церковь, усердно служение проводил. 교회 가서 기도도 많이 했으니까 Очень много молился. 점수가 잘 나오지 않겠나. И я думал, значит, будут хорошие баллы. 다른 친구들도 더 높이 나왔으니까 나도 좀 높이 나오지 않겠나. Почему? Потому что, глядя на оценки друзей, я думал, у меня тоже будет хороший балл. 근데 저만 모의고사랑 똑같은 점수가 나온 거예요. Но знаете, вот это госэкзамен, у всех практически одинаковый уровень получился. 어찌나 화가 나든지. И я очень рассердился. 그래서 제가 교회에 실망을 한 거예요. И был 이것 때문에. разочарован, да, в церкви, хождением в церковь. 그리고 이제 대학생이 되니까 엄마가 교회 가자 소리도 잘 안 해. То есть потом я стал уже студентом, и мама уже не говорит, ходи в церковь. 그리고 제가 교회를 떠난 겁니다. И после этого я уже покинул церковь. 영적인 축복이 뭔지를 전혀 모르니까 맨날 이런 거 따라가는 거예요. 신앙생활 하면서도. Ну, то есть не знал, что есть истинное духовное благословение, и даже ведя духовную жизнь, да, шел все время за вот этим плотским. 뭔가 내가 바라는 게 이루어지면 아이고 좋습니다. 하나님 감사합니다. 이러다가 Если, например, я получал желаемое, да, тогда я говорю, о, как я рад, Господь, спасибо. 내가 바라는 게 안 돼. 그러면 하나님 있습니까? 나한테 왜 이러십니까? Но если я не получал желаемое, я говорил, Господь, ты есть, почему ты ко мне так относишься? 진짜 영적인 축복을 안다면, 영적인 사실을 안다면 절대 그럴 수 없을 건데 이거 몰랐던 거예요. Но если человек знает вот эту духовную истину, да, он не будет себя вести как маленький ребенок. Ну, то есть, получил приз, радуется, нету приза, огорчается. 그래서 인생의 문제를 발견하는 것과 그리스도를 붙잡는 것이 인생 개혁의 시작인 것입니다. Надо запомнить, что начало реформы жизни человека начинается с момента, когда он видит, что есть истинная проблема и что есть истинный ответ. 근데 예수가 발견되고 나니까 제 마음속에 세상의 것으로 오는 행복이 아닌 이 근본적인 어떤 진짜 그냥 샘솟는 그런 기쁨이 생기더라고요. Ну, и узнает о том, что нужно держаться только за Христом. И как только я обнаружил в своей жизни Христа, я получил такой Божий мир, да, который невозможно передать словами. Ну, то есть просто сердце наполняется радостью. 내가 사단에게서 해방되었다는 기쁨. Радость то, что я свободен от плена сатаны. 하나님을 만났다는 기쁨. Радость то, что встретился с Богом. 원죄에서 해방되었다는 기쁨. Радость то, что свободен от вот этого первородного греха. 그러니까 진짜 하나님께 감사하게 되더라고요. И тогда, узнав это, я стал истинно благодарить Бога. 문제가 와도 감사하고 Благодарен даже если есть проблемы. 응답이 오면 더 감사하고 Еще больше благодарил, если придет ответ. 어쨌거나 하나님이 나에게 주신 천국과 영원한 생명은 달라지는 게 아니니까. Почему? Потому что вечная жизнь и Царство Небесное уже неизменно. 그렇죠. 그러다 보니까 이 속에서 항상 기도하게 되는 겁니다. И внутри этого я непрестанно молюсь. 왜요? 이 기쁨이 나에게서 사라지지 않도록. Почему? Чтобы вот эта радость Божья, она не исчезла в моей жизни. 그리고 이 기쁨을 또 다른 사람들에게 전해줄 수 있도록. И для того, чтобы вот эту радостную весть я мог передать другим людям. 바울이 인생 말년에 로마 황제 앞에 딱 섰습니다. Апостол Павел
перед концом своей жизни он предстал перед римским императором. 그때 바울은요 로마 황제 앞에 범죄자 신분으로 서 있었어요. В то время Павел предстал перед римским императором как преступник. 그래서 온몸을 쇠사슬로 칭칭 감아놨거든요. 이렇게 То есть 못 움직이게. его полностью обвязали цепями. 근데 바울이 로마 황제에게 이렇게 말합니다. И Павел говорит римскому императору: 내가 이렇게 묶여 있는 거 빼고는 황제가 나처럼 됐으면 좋겠습니다. 이렇게 이야기를 해요. И Павел говорит: я хотел бы, чтобы вы стали как и я, но свободными от этих цепей. 그러니까 황제 입장에서 얼마나 황당하겠어요, 그렇죠? То есть, если посмотреть, да, со стороны императора, насколько эти слова просто задели его гордость. 세계에서 가장 강력한 나라의 왕인데 자기 보고 그 바울, 그 연약한 바울처럼 돼야 된다고 말하는 거예요. То есть, представляете, римский император в то время имел неимоверную власть по всему миру. Но когда Павел ему сказал, что я хотел бы, чтобы ты был как я, 그 말은 뭘까요? о чем это говорит? 황제가 뭐 돈이 아쉽겠습니까? 권력이 아쉽겠습니까? То есть, ну что, у императора не хватает денег, власти. 가장 강력한 나라의 왕인데. Ведь он император мощного римского государства. 그런데 하나님만 주실 수 있는 이 참된 기쁨, 감사 없거든요. Но у этого императора нету истинной радости, мира и покоя, который дает только Бог. 그리고 하나님 알지 못한다면 그 황제라 할지라도 이 땅을 떠나가는 날 어떻게 되겠습니까? 심판받고 지옥 갈 수밖에 없어요. Даже если пусть этот человек римский император, когда он умрет без Бога, он пойдет в вечный ад на вечные муки. 그래서 바울은 말합니다. 나처럼 되기를 원합니다. И поэтому Павел с этой призмы, он говорит императору: будь как я. 저도 그런 소망이 생기더라고요. И у меня тоже есть такая надежда, появилась такая надежда. 우리 러시아 예배에 오시는 모든 성도님들이 나처럼 되면 좋겠다. Чтобы все верующие, которые приходят на это служение, русскоговорящие, стали такими же, как и я. Ну, имеется в виду не внешне, а внутренне. 이 복음의 비밀을 알고 항상 기뻐하며 범사에 감사하며 쉬지 않고 기도할 수 있는 그런 인생 되시면 좋겠다. Было бы здорово, если бы вы, зная благую весть, да, были бы теми, кто непрестанно молится, всегда радуется и за все благодарит Бога. 사단과의 영적 싸움에서 승리하시고 인생이 개혁되는 응답 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы имели победу в духовной битве над сатаной и каждый день реформировали нашу жизнь. 우리 한번 인사할게요. Поприветствуем друг друга. 예수 이름으로 승리하시기 바랍니다. Именем Иисуса победим. Именем Иисуса победим. Именем Иисуса победим. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Помолимся. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 우리를 하나님의 자녀로 불러주신 것 감사드립니다. Благодарим за то, что Ты призвал нас как детей Божьих. 이 땅의 문제를 알고 예수의 언약을 붙잡게 하옵소서. Благослови, чтобы мы увидели истинную проблему и держались только за Христом. 참 영적인 축복을 알고 실제적인 응답을 누리게 하옵소서. Благослови, чтобы мы знали истинное духовное благословение и имели реальный ответ. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 예수 이름으로 영적 싸움에 승리하기를 원하는 모든 성도님들 머리 над 위에 народом Божьим, который именем Иисуса Христа желает иметь истинную победу, 예수의 이름으로 인생이 개혁되기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который через имя Иисуса хочет реформировать свою жизнь, 가정 위에 후대 위에 산업 위에 над нашими семьями, потомками, бизнесом и местами работ, 이제부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. 감사합니다. 예배를 마쳤습니다.